еще едем. Это пипец полный. Мамина чёчи. Мне мама дала свои чёчи. Это пипец. Ехать целый час. Практически час, уже меньше. У меня новые ногти. Это пипец, в общем, да. Подъезжаем. Мы добрались. И куда нам сейчас это все тащить? Короче, мы вообще... Нас отвели туда, куда я вообще не ожидала. Мы, по сути, должны были вообще в другом месте быть. Здрасте, здрасте. Ой, привет. Привет. Ждем, пока нас заселят. Мы сейчас пойдем в спортзал, красивенько, вот так рассядетесь, чтобы все расселись. И послушаем общую информацию за весь наш лагерь. Кому, куда, когда выходить. И чтобы всем было понятно. Вы все живете в хороших условиях, заметьте, да? То есть гостиница, коттеджи и так далее. Там у вас есть дорогостоящие двери межкомнатные, посуда и так далее. Вот сразу предупреждаю, в номерах вы отдыхаете. Послушали внимательно, потом вопрос не будет. Так, еще раз. В номерах вы просто отдыхаете. То есть беситься, драться подушками, кувыркаться, гоняться друг за другом, толкаться и так далее. В номерах этого делать не надо. Объясняю. До вас была смена. Две двери сломали межкомнатные. Каждая дверь стоит 25 тысяч рублей. В одном номере сломали, в другом сломали. Родители попали на 25 тысяч рублей. Это не шутка, на самом деле. Разбили зеркало, шестерочка прилипла. Понимаете, да? Поэтому я вас сразу предупредил, вы все услышали. Чтобы потом не было вопросов никаких. Мы никогда не разлучились. Понятно. Если бы вот тут не было, я бы поменял. Эшкere. Первые номера. Мама. Яна. Если что, могу быть с тобой. Первые номера, вот сюда. Ты про Яна. Боже мой. Что творится? Короче, называется «Доброе утро», да? Сейчас тренировка будет. Второй день в лагере. Стоим, ждем. Я хотел к этому телеку прийти. Ты меня схватил. Да, мне ходил. Много, я у тебя хотел тебя присобью. Ты так стоять. У меня твоя нога. Что вообще происходит? Это пипец. Сос. Мы встали в 7 утра. Сколько время? 23 минуты. 7 минут. Все, давай смотрим гульки. Ну а что сделаешь? А мы сейчас идем на завтрак, а потом пойдем в бассейн. Ой, ну ладно, в аквапарк. Мы собраны уже абсолютно все. Народу в столовую много. Спустя столетие мы простояли минут 30, и мы только сейчас идем. Народу много. Это опять жопа будет полная.
Сейчас идти очень долго. Зато тут море. Мы пойдем в 5 часов кататься на катере. На морских котиков. Капец. Я не знаю. Тут еще домик. Мы бегали кругом. Идем. Мы почти подошли к аквапарку. Ладно, мы уже подошли. Спустя столетия. Ой, мама дорогая. Такой салон даже. Поменял. Реально, он расширился. Или в другой бассейн. А, там еще и красная. Писец. Сейчас долго будет. Да, Матвей. Вот это мощно. Ждем. Очень весело. Господи. Мир, в котором тонем мы, неизвестной глубины, повсюду пробоины. Мы идем сейчас кататься на катере. Ура! Ой. За нами личный вертолет прилетел. Конечно. Накрашенная, распущенные волосы. Хотя резинка у меня с собой. Нам сказали еще кофту брать. Что ты тут сидишь? Что ты тут сидишь? Нам сказали на нижнюю. Да. Короче, нам еще сказали кофту брать. В итоге я дала ее подруге. Сказали вниз идти. Потому что мне не тащить. Мне прямо в рюкзак. Сам. Спасибо. Нам сейчас подошли, сказали вниз идти. Короче, как будем подходить. И в простоте, как мы будем идти. Я все вам засниму, не переживайте. Да. Спустя столетия мы добрались. Там пирс. Мы уже устали. Это пипец. Сос. Серьезно. Чтобы вы просто понимали, да? Где мой берег? Мой берег. Имею в виду, если мы будем тонуть, я сразу... Возле меня, я плавать не умею. Мне пофиг. Наша база. Базонька, пожалуйста. Зачем-то и поехали. Мне не нравится подъехать. Если бы здесь как-то чуть-чуть А как держать крепко телефон, чтобы он точно не упал? Да, снизь, Мы в море. Катере. Мы хотели на второй этаж. А теперь четвертый. Да он наклоняется же, вы гоните. Он не поедет. Страшно. Все, это капец.
тоже. Сейчас вон, скоро будет корабль. Я хочу его прям сфотографировать. Вон, чуть-чуть прям подвинуть. Сейчас поворачивать, потому что будет. Тебе одно и то же каждый день. Задумайся о том, зачем живешь. Туда-сюда, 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 одно и то же каждый день. Алло! Девушка назад, девушка осталась. Назад пошли. Ми! Саджан! Джек! Столики стояли дома. 3 минуты. Я начала другую запись уже с камеры. Это уже в WhatsApp там на время. Да. Вау, прощальный. Какой вечный огонь? Да, конечно, тут вечно будет гореть. Я уже тепло почувствовала. Это прощальный огонь.
Мне даже не верится, то, что смена окончена. Сколько? И это наш прощальный костер. Наконец-то. Я хочу. Он очень высокий. Вожатые эти самые вдвоем стоят. Знаешь, даже так тепло. Они куда? В море купаться? Конечно, там уходят куда-то в море все. О! Он долго гореть будет. Да не стараться все по жопе бьет. Я очень по жопе бьет. Что они делают? Там птенчик! Там бабочка, то ли птенчик, они спасают ее. Я думала, они здесь через костер прыгать начнут. Да, конечно. Ой, Там... я это засняла нафиг. Там бабочка в костер залетела. Кипяток пошел. Ну все же. Я успел. Обязательно. И костер, и салют. Выпуливается. Красота. Я всегда обожала их. Уже минуту целую. Я не знаю. Ну, уже, наверное, совсем.